пожелать, да. Терпения могу пожелать городу-герою, ну, чтобы он улучшался с каждым днем, чтобы побольше принимал туристов, делился своей историей для всей России и для всего мира. Ну и чтобы не забывали, что растут новые поколения, надо вкладывать что-нибудь в образование. Чем больше, тем лучше. Потому что дети растут, надо давать им знания, надо давать им доброту, ласку от города-героя. Город прекрасный. Люблю его за историю, наверное, за действительно такой героизм. Сколько пережил этот город, сколько ему пришлось пережить. Ну, процветание. И пусть будет так же хорошо, как сейчас. Любви, здоровья и счастья. Процветание и мужество. Только развитие, процветание. Самое главное – процветание. Добра вам всем, здоровья. Здоровой экономики и качественных отношений между людьми. Улыбок, радости, чистоты такой. Очень ответственных и заботливых жителей. Это самое главное. И чтобы те, кто имеют возможность влиять на ситуацию в городе, любили этот город, а не себя в нем. Городу Севастополю процветание, естественно, мира. И чтобы приезжали на курорт жители с других городов России, ну и Украины, господи, пускай приезжают и отдыхают. Мы хотели бы, конечно, поздравить как гости города. И, конечно, счастья, здоровья всем местным жителям и процветания городу. Быть таким же красивым, чистым и замечательным. Мы просто влюблены в Севастополь. Всех благ вам. Я просто влюблена в этот город. И вообще традиции мне нравятся. Вот сейчас смотрела смена караула, что лучше, чем читать, вот один раз увидеть можно. Хорошо, что молодежь это видит, сами участвуют. Поэтому я очень люблю Севастополь и надеюсь, что еще не последний раз прилечу сюда. Хотелось бы пожелать городу процветания, чтобы у нас было все красиво, жители, ну, чтобы все службы работали у нас четко, на благо народа. Горожан. Процветание, конечно, всего хорошего, чтобы город цвел, развивался, чтобы все было замечательно, потому что городу не хватает, как сказать, более ухоженности. Вроде все делается, но чего-то вот не хватает. Поэтому хочется, чтобы все цвело, как говорится. И так у нас уже лучше стало, чем было. Так что все, желаю всего самого лучшего. Своему городу только лучшего. Чтобы он был всегда зеленый, чистый, красивый. Ну, хочется, чтобы увидеть какие-то улучшения в городе. Городу успешно развиваться и всегда быть таким прекрасным, как он есть сейчас. Всего хорошего. Процветания и благополучия. Что еще можно пожелать? Счастья, мира, добра. Я всем хорошего желаю. Добра. Процветания и благополучной жизни. Мирное небо было. Это очень правильная традиция в день рождения города-героя Севастополя чествовать людей, которые своим трудом украсили Севастополь. Так было всегда. Строители и защитники Севастополя – это и есть соль этой земли. Потому что всегда, что главное в истории – это человек. А тот человек, который умеет не просто говорить, а работать для своей Родины, это самые лучшие люди Севастополя. Спасибо огромное всем тем, кто своим трудом в этом году украсил наш город. И я верю в то, что портреты этих людей и тех учреждений, организаций, которые своим трудом доказали, что они одни из лучших, украсят площадь Нахимова и наш город. С праздником, дорогие друзья!